Ну, я считаю, в принципе, для выездной игры равная игра. Только разница в очках. Зерка нас опережает на, по-моему, уже 19 очков. То есть, как бы, в этом вся разница. Ну, то есть, как бы, я считаю, что по игре мы вообще лидеру ни в чем не уступили. То есть, может быть, лидер должен лучше играть. Это такое дело. Ну, как бы, ну и все, что пугает, в принципе, немножко, что мы третью игру заканчиваем в десятером. Все время он нам дают красные карточки. Не самая грубая команда. В весенней части не давались карточки, а сейчас ну, как, мы уже привыкли, что мы все время в десятером заканчиваем. Спасибо. Ваши вопросы, коллеги. Скажите, такое было ощущение, что команда даже немножко вот, скрепостилась, когда удалили одного игрока и стала играть более, ну, скажем, есть в, в, каждой игре есть стратегия. Как бы, естественно, мы не открывались в первом тайме, но по счету остается уже время, заканчивается время. Что нам делать? Ждать, что мы 1-0 проиграем? Какая разница, 1-0 или 2-0 проиграем? Мы идем, чтобы отыграться. Вот, вот и вся разница. Спасибо большое. Ну, в первую очередь хочу поздравить всех болельщиков кировоградских, которые за нас так переживали в этой игре, поддерживали на протяжении всего матча. Очень приятная тенденция от игры к игре, что количество зрителей, болельщиков увеличивается, поэтому это, конечно, хороший показатель. Касательно игры, мы знали, что команда, которая к нам приедет, соперник Ахтыркань, очень сложная команда. Семь туров последних команд не знают горечи поражений, поэтому мы ожидали, что игра будет очень сложная, тяжелая. Что-то получилось, что-то не получилось, но в целом ребята молодцы, дотерпели. Были еще ряд хороших моментов, которые должны были реализовывать, к сожалению, не получилось. Ну и возле наших ворот тоже был хороший момент, когда они могли сравнивать счет. Поэтому мы немножко были удачливы в этом моменте. То, что мы запланировали, в принципе, в большей степени выполнили, нейтрализовали их сильные стороны. Да, команда «Нефтяник» построила свою игру на игре на контратаках. Вот. Мы понимали, что мы рискуем, что будем раскрываться, что у нас появятся свободные зоны. Вот. Но, опять же, хочу сказать, что в целом ребята справились, и линия обороны, и средняя линия, линия атаки. Значит, если не пропустили, сзади ноль, а впереди забили, значит это уже положительный, хороший момент. Поэтому спасибо еще раз всем за поддержку. Вопросы? Сегодня наконец-то со штрафного забил щедрый, он до этого пристреливался и издали, сегодня забил, как на него команда ну, конечно. Мы ему еще до игры сказали, что Артем, не переживай. Он так, скажем, болезненно это переносил, что не мог он никак забить. И мы ему сказали, что Артем, забьешь, самый важный гол. Вот у него так и получилось. Он очень много работает на тренировочных занятиях. И это воплотило сегодняшнюю победу, то есть благодаря его голу. Еще вопросы коллеги? Сегодня Загадский Зихан в первом самолете. его ну, Игорь уже, скажем, постепенно оживает, то есть травма уже, скажем, позади, набирает кондиции. Надеемся, что ну, уже в ближайших играх. Он сможет себя проявить больше, больше времени на поле. Вот. У нас есть кадровая потеря сегодня. Боря Баранец получил восьмую карточку. Поэтому в игре с Динамо он нам не поможет. Поэтому будем делать ротацию, будем изменять. Мы и так стараемся от игры к игре немножко видоизменять и тактику, и давать скажем, больше игровой практики разным футболистам. Поэтому в целом мы справились. Еще вопросы? Ну, Олег тоже, в принципе, уже выздоровел. Ну, опять же, в ближайших играх, ну, будем видеть. Если он будет на данный момент сильнее, значит, будет играть в стартовом составе. После травмы он уже, в принципе, восстановился.